Думал, пойду травку прокошу. Можно уже начинать. Но совсем забыл, что у меня проблема там с деревом. Был сильный ветер. Обломило меня столб. Столбик лопнул. И вот это дерево теперь мне нужно полностью убрать. Хотя стоит она на территории соседа. Ну а ветки на моей территории. Вообще спорный вопрос, прям как бы, кто это должен убирать. Ну так как эта сторона забора моя, и я отвечаю за нее, скорее всего мне нужно это убирать. Уже разбирательство здесь ни к чему. Потому что здесь такая система, вот так вот этот забор, это относится к соседке. Вот этот машиндрат, или как его называют, сеточка это стоит. Вот это за этот заборик отвечает соседка. Она его, если он сломается, она его ремонтирует, она делает ему ремонт. А я отвечаю вот за эту сторону забора. Это уже принадлежит как бы, эта сеточка принадлежит мне, и я должен следить за этим забором, делать его, ну и так далее. Вот так как-то идет все по одной стороне. Не обе стороны твои, а только одна сторона забора, за который ты отвечаешь. Так что мне придется все-таки спилить это, взять бензопилу, спилить, убрать все эти ветки. В общем, есть работа. Сейчас искал бензопилу, нашел бензопилу. Она у меня стояла здесь в маленьком домике. Хотел отпилить там деревья, которые я показывал, что их нужно убирать и распиливать. Видимо, не судьба. Мыши прогрызли здесь дырочку, где подсасываешь бензин. Е-мое, теперь не знаю, что делать. Мне бы надо срочно там отпилить. Ну, блин, проблема на проблеме. То камин сломался, то бензопила, то душ. И так идет одно за одним. Ё-моё, не успеваю просто ничего делать. Офигеть. Ну ладно, что поделаешь. А как ни странно, бензопила завелась. И я посмотрел, она работает, и я срочно поехал в магазин, купил сразу же цепь, поставил и, как говорится, спилил дерево. Сейчас я вам покажу, это дерево спиленное. Это вот спиленное дерево. Помучился, конечно, немножко с ним. Ну ничего, задача справились. Теперь нужно, теперь я вот здесь поставлю столб. Не знаю ли 2 железные арматуры и залью все цементом, чтобы столбик опять стоял ровненько. Вот бензопила с обгрызанным. Этим все так и осталось. Но я сейчас попробую завести ее. Посмотрим, будет работать или нет. Ну, вчера работала, по крайней мере. Все, я спилил дерево. Я так доволен. Тут еще поменял новую пружинку. Вот здесь пружина. Вот это лопнула. И болтался этот рычаг, еще очень было неудобно. Тоже поменял ее. Я тоже сделал. В общем, она еще мне послужит. Так что... работает. Ну ладно. Где дерево у меня надавило на столбик, и столбик сломался. Сегодня я его буду выдалбливать, выкапывать и ставить туда новый. Солнышко, да? И поставлю туда новый. А это столбик у меня вот здесь. До столбика вот выкорчевал пополам, думал, будет легче, никак не сдавался. Ну все, теперь он на полу. Вот этот деревянный поставил, но еще не заливал. Сейчас буду заливать. В принципе, так все здесь я сделал, все готово, все прибрал, все убрал. Сейчас будем вон то дерево спиливать, убирать, и потом уже пойдем мыть парк-пляц для авто.
Вот так, в принципе, будет до обеда. Все, там посмотрим, что можно сделать еще. Вот это деревце. Вот это вот надо. Будет жалко, конечно, но ничего не сделаешь, потому что это дерево принесет то же самое, что и здесь. Сломает мне весь заборчик этот. И потом наделать мне столько проблем, что я опять буду мучиться. Поэтому лучше сейчас его спилить. Я даже не знаю, это дикая вишня. Дикая вишня, по-моему. Да, очень жаль. Если честно сказать, мне очень жаль. Но ничего не поделаешь. Окей. Ну, начнем. Бензопилу сегодня не смог завести, к сожалению. Придется ножовкой и топором. Окей. Ну вот все, деревце я свалил, срубил, спилил. На нем уже даже ягодки. Вот видно. Можно было бы, конечно, оставить, дождаться, пока не поспеет. Но, к сожалению, все равно птицы быстро их склевывают. Поэтому смысла нет никакого, чтобы ждать, чтобы она поспела и так далее. Лучше уберу сейчас, пока есть время, потому что потом времени, к сожалению, не будет. Наш камин последние деньки, да? Стекла лопнули. Все, не видно здесь, что стекла лопнули. Так, лопнутый стекла, капец ему. До месяца еще. Ну, 2 недели. Чего? 1 месяц, ну 2 недели. Нет, надо создать проблему. Не говори, тогда все дуркой надо, все. Без проблем мы не можем никак. Так, трубадуру тут. Так, значит. Так, ну давайте могу помочь. Посмотреть, разбирается он или нет. Так, вот здесь гаечка А что ты это не убрал? Вот эти всякие сначала. откручивается. А? Вот эти. Ну вот это все это. Я чисто камин здесь. И ты оттуда вытащи из заута, с камина. То Я сейчас знаю, сейчас, подожди. Я смотрю, что дверцу. Не могу понять. Ну, ну ладно, я сниму. А которая сидит она. из-за того, что ты как-то кривовато сделал, и оно пошло. Я почему-то думаю, что это я замазал вот это вот каким-то силиконом, он засох до такой степени, что начал давить на стекло. Нет, и на стекло, и то, что, и что было открывать начали, и вот деформировалось. Да. В общем, все пошло от этого. Короче, все пошло не так. Дверь. Ну-ка. Блин, еще колеса спустили. Что, все это там было? Где? Подожди, ты пройдешь по половиканту. Дверь разбирается. Можно дверь разобрать.
И можно, скорее всего, дверь новую купить, заказать. Еще, но попробую заказать дверь. Посмотрю по интернету, если найду, то куплю дверь, и камин покупать не буду. Все двери вывалились, блин. Крыша вся, все отвалилось. Да. Вот камин. Стою перед выбором покупать или ремонтировать, или заняться ремонтом. Так, а это я поменял в этом году. Она уже лопнула вся. Офигеть, не выдерживает температуры. Окей. Так что буду принимать решение. Либо менять камин, либо ремонтировать. Такой хотел. Вот это камин Хюте называется. А это вот этот вот 9 кв. А этот вот стоит 6 кв. Здесь. Надо посмотреть. И этот и выбор-то, в общем-то, есть тут. Не так, чтобы сказать, что нету. Но надо определяться еще. Точно. Вот этот вот, ну-ка, по ширине, да, не, наверное, такой же. Не, он поуже, наверное, немножко. Вот этот вот камин. Это 800 камин газа. Вот этот вот, не знаю. Ну так, по дизайну-то он немножко поинтереснее, конечно. Посовременнее. И 8 кв. 849 стоит. Ну, притащил лестницу. Сейчас залезу на лестницу. Ну, такая лестница. Сейчас я по ней залезу, посмотрю каминчик. О, блин, гремит как. Так, ну видишь, так. Угу. Ну-ка, дверка как открывается. Ну так, блин, вот то, чего нет, то, что нужно, нету. Вот этой вот защиты, вот этого вот. Все будет опять вываливаться. Блин, какая проблема создала. Е-мое. Что ж они не делают? Этот бордюрчик такой. Прям такой бы полудугой бы сделали, бы было бы классно. Ё-моё. Ну не знаю.